Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ну що ж, прогнози синоптиків починають справжнюватися. Потепління в Україні було недовгим, і лютий місяць показує себе вже як справжній зимовий місяць. Морози до мінус 20, снігопади та ожелеті. Таким обіцяє бути весь поточний місяць. Тож я вам раджу, якомога тепліше одягайтеся, не забувайте вдома рукавички та теплі шарфики. Бо на дворі дійсно зимно. А також пийте більше гарячого чаю з малиною. Це додасть вам бадьорості та забезпечить гарним настроєм. Тож, здорової вам та теплої зими! Бережіть себе і всю свою родину. Ну а ми розпочинаємо наш сімейний тележурнал Світ родини. Сьогодні в програмі дивіться у сюжеті Вітаміни щодня дошкільнята дитячого садочка сонечко розкажуть, що найбільше полюбляють вживати в своєму повсякденному раціоні та що з продуктів є найкориснішим у зимову пору року. У гостях сімейного тележурналу Світ родини лікар-кардіолог Тетяна Туровська дасть корисні поради та застереження щодо можливих серцево-судинних захворювань у дорослих та дітей. У сюжеті Лінія життя. Ми завітаємо до родини Зайцевих, де дізнаємось, як же створити люблячу, міцну та згуртовану сім'ю. Як відомо, взимку організм людини потребує більше вітамінів, адже імунітет ослаблений і вразливіший до різних хвороб. Тож, які продукти найбільш насичені вітамінами, що корисно вживати в своєму повсякденному раціоні саме зараз. Саме про це дивіться далі в нашій програмі. Морозна пора року вимагає від кожної людини особливої уваги до свого здоров'я. І щоб не захворіти, ми повинні не лише тепло одягатися, а ще й корисно харчуватися. Звичайно, особливої уваги до себе потребують діти. І цілком справедливим є те, коли батьки хвилюються щодо харчування свого маляти в дошкільному закладі. Чи достатньо вітамінів вживає дитина, чи їсть все те, що там йому пропонують? Знайти відповіді на всі ці питання ми вирішили в Донецькому дошкільному навчальному закладі номер 132 Сонечко. Меню по СІЗО осеннее зимние весенняя летняя летом больше конечно свежих овощей даем зимой более что у нас там больше капусты там свеклы обязательно должно включено все мясные продукты это и печень и Кури, и говядина, обязательно должно быть рыба в рацион детского питания обязательно это входит еженедельно рыба молочные продукты это и творог и сметана сыры и молоко это обязательно интересно знати, что же наибольше полюбляют дети и какую самую ежу в зимку уважают корыстную как ты думаешь вот какие фрукты самые полезные зимой Мандарин, uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. груши, яблоки uh -huh. еще она мне покупает uh -huh. Вань, а вот uh -huh. скажи, какое твое любимое блюдо в садике? Мое? Да что ты любишь кушать? Я люблю борщ кушать, uh -huh. а еще котлетку. Угу, ай что ты делаешь? Люблю тут кушать рыбку. Что нужно кушать зимой, чтобы не болеть? Овощи, фрукты. А какие овощи? Помідор, угу. та грец годують дітей у дитсадку тричі на день загальною вартістю 8 гривень. Частину з яких оплачує держава, іншу частину батьки. Завідуюча дошкільного закладу запевняє, що проблем з харчуванням у малят немає. Діти з радістю куштують всі страви кухарів, а їхні батьки навіть приходять за рецептами. Делаем следующий вывод, что дети детям нравится все, что готовит повар. Повар имеет большой опыт работы. Вот шестой разряд у повара это сразу видно и в работе, и с душой относится, когда приготавливает детям пищу. И детям очень нравится. Они, ну, скажем так, по-детски, они даже дружат с поваром, выходя на улицу и заходя в дошкольное учреждение, всегда первыми поздороваются с поваром и спросят, что на завтрак, что на обед. Ну, как бы по-детски согласуют вот с радостью, понимаете, прослеживается радость, это уже видно и работа и желание детей идти в дошкольное учреждение и получать все совместно и согласно программы. Ну и также питание, конечно. Дети любят все, что приготовит повар. И суп, и борщ, и особенно любят вареники с творогом, вот. Помпушки сильно любят, повар готовит. Пироги любят с яблоками и очень любят печеные яблоки, особенно старший возраст. Да, с сахаром, печеные, запеченные в духовке. Это вот я хотела как раз добавить, детям это нравится. Это и полезно, согласитесь, это очень Конечно. полезно. У нас происходит всегда в системе витаминизации в дошкольном учреждении, также в районе, в городе. Вот яблоки хорошие, качественные яблоки. Детям нравится, и с удовольствием они их принимают после завтрака перед занятиями. Сьогодні, в садочку, відвідуваність дітей відмінна. Малята почувають себе дуже добре. Всім задоволені, а особливо смачними стравами. До дитячого садка йдуть з великим бажанням та радістю. Зазначають певна заслуга в цьому талановитих кухарів. Кожен з нас в дитинстві хворів ангіною. Дехто навіть себе зображав хворого, аби тільки не йти до школи. Здавалося б, запалені горла та що там. Декілька днів перележав та й пройде. Але виявляється не так все просто. Якщо ангіну не лікувати, то потім можливі серйозні наслідки на серцево-судинну діяльність. Тож сьогодні ми будемо говорити про захворювання серця та про те, що може спричинити їх розвиток. Добрый день, Татьяна Витальевна. Я рада приветствовать вас в нашей студии. Здравствуйте, Нина. Мне тоже очень приятно сейчас находиться в студии, и я думаю, что, наверное, у нас состоится беседа. Я догадываюсь, так касаемая каких-то кардиологических вопросов. Да, так как вы врач-кардиолог и довольно уже с таким большим опытом, расскажите, пожалуйста, вот к вам люди обращаются чаще всего жалобами на сердце. Какого возраста? Ну, люди обращаются разного возраста, начиная даже с самого юного возраста, потому что, к сожалению, в настоящий момент заболевания сердца, они помолодели. Если раньше мы привыкли традиционно говорить о заболеваниях сердца для лиц пожилого и старческого возраста, то сейчас к нам обращаются и лица молодого возраста, и лица юношеского возраста, лица среднего возраста. То есть заболеванием сердца подвержен весь контингент. Хочу обратить ваше внимание, что кардиологическими заболеваниями или болезнями сердца болеют и дети. Скажите, ну вот в общем давайте сначала поговорим, какие вот проблемы в кардиологии, которые могут касаться каждого человека сегодня? Прежде всего, это проблема атеросклероза. Она сейчас становится, стоит на первом месте. И это проблема, которая называется ишемическая болезнь сердца. К сожалению, от ишемической болезни сердца умирает огромное количество людей. Она является пандемией на сегодняшний день среди всех остальных заболеваний. И сейчас все программы нашего правительства, да и не только нашего европейского правительства, американцы, все нацелены на борьбу с таким грозным заболеванием, как атеросклероз и ишемическая болезнь сердца. Родителям стоит ли более быть внимательными, к здоровью сердечному своих детей? Ну, безусловно. Я хочу сказать, что родителям, наверное, стоит обращать внимание на э, патологию сердечно-сосудистой системы уже во внутриутробном состоянии. Я не хочу сказать, что это обращает на себя внимание мама. Конечно, мама радуется, когда появляются первые толчки ребенка, но тем не менее врач, который наблюдает за мамой, он выслушивает сердечную деятельность плода. И вот уже с первых Дней зачатия, первых дней появления этого э, существа, которое приходит в наш свет, которому мы, безусловно, все радуемся, и мамы, и папы, мы начинаем уделять внимание, и уделять внимание его сердечно-сосудистой системе. Если для обычного человека это то же самое, либо на что-то конкретно нужно обратить внимание, вот первая тревога, как говорится, на что? Ну, первая тревога ⁇ это снижение активности ребенка. Дети обычно подвижны, активны. Если что-то не так сердечно-сосудистой системой, дети становятся менее подвижны, вялые, неактивные, у них пропадает интерес к играм, к игрушкам. Они э, бывают, что обращаются к родителям, бывает, что не обращаются. Поэтому мамам следует обратить внимание, как ведет себя ребенок, угу. как он дышит, как он активен. Иногда взять за ручку и просто вот постараться посчитать пульс у ребенка. Ну и если что-то мама видит не так, то такого ребенка необходимо показать детскому кардиологу или педиатру. Некоторые болезни, с первого, с первого взгляда простые, да, ангина, еще какие-то есть, точнее вы скажете, которые могут также повлиять на сердечно-сосудистую систему негативно. Это так, либо да, же нет, это не Нет, безусловно, неверно. конечно, но ангина, острая респиратурная инфекция, казалось бы, ангина – банальная ситуация или респираторная инфекция угу. или тот же грипп. 7 дней и все прошло, все закончилось. На самом деле это не так. Все эти заболевания дают осложнение и на сердечно-сосудистую систему, и на патологию почек, угу. и на целый ряд других заболеваний, то есть развитие артритов развитие э, патологии лор-органов, синуситов хронических, ринитов и так далее. Но что касается сердечно-сосудистой системы, возвращаясь к нашей теме сегодняшней, я хотела бы обратить ваше внимание, что э, ангины, которые неоднократно повторяются у ребенка или у лиц молодого возраста, могут привести к развитию такого достаточно грузного заболевания, как ревматизм. Даже так? Да, даже так, да. Но это… Это, наверное, тогда, когда эти болезни, все ангины и прочие, не, не лечатся, а ждут, когда оно само собой пройдет, правильно? Ну, естественно, зачастую, да, у таких лиц развивается хронический танзелит, что сам тоже небезопасен. Даже если он не приводит к развитию ревматизма, он э, может приводить э, к таким хроническим заболеваниям, как дистрофии, миокарда, в общем-то, которые тоже сначала никак себя не проявляют, а потом могут проявить себя уже на стадии сердечной недостаточности. Поэтому люди должны обращать внимание на неоднократно перенесенные ангины, проводить профилактику и, конечно же, обращать внимание и на грипп, и на острые респираторные заболевания. Татьяна Витальевна, ну вот скажите, атеросклероз, он напрямую да, связан с сердечной деятельностью. Как и почему он опасен вообще? Атеросклероз это то заболевание, которое в результате нарушения жирового обмена приводит к образованию в сосудах сердца, почек, глаз, конечностей, бляшек. Бляшек, которые нарушают нормальному, нарушают нормальное прохождение крови по сосудам. Атеросклероз э, достаточно опасное заболевание, когда он начинает развиваться и активно прогрессировать, потому что это может приводить к развитию таких грузных и страшных осложнений как инсульт, инфаркт миокарда. Ну, это, наверное, а... болезнь более пожилого, зрелого возраста, да, уже? Нет, вы знаете, я вам хочу сказать, что встречаются ранние инсульты, и даже э, у лиц достаточно молодого 20-летнего возраста, 19-летнего возраста известны э, такие заболевания, которые связаны тоже с развитием атер... раннего атеросклероза. Атеросклероз может развиваться и у детей. Подскажите, а вот меры профилактики которые необходимы для детей, для взрослых, то есть чтобы все сердечные болезни предотвратить. Первичная профилактика – это та профилактика, которая направлена на предотвращение или замедление процессов развития атеросклероза. Вторичная профилактика – это, конечно, уже профилактика, которая направлена на предотвращение развития каких-то грозных осложнений и повторных осложнений, то есть инфарктов, инсультов. Что касается первичной профилактики, это, конечно же, здоровый образ жизни. Ну, это прежде всего рациональное и правильное питание. Это средиземноморская диета, то, что мы называем жирные а Как сорта. насчет физической нагрузки? То есть та же физкультура. Безусловно, безусловно. Что касается физической нагрузки, она должна быть адекватна, она должна быть аэробна, то есть желательно это на свежем воздухе, это прогулки. Это ходьба быстрая, бег, можно занятия в тренажерных залах, плавание, в общем, те виды спорта, которые под силу каждому человеку и которые он совершенно нормально и адекватно для себя переносит. Что касается лицам, которые уже имеют заболевание сердца, то желательно им тоже улучшаться.